День добрый, я приветствую вас на канале Каминмастер. Сегодня маленький обзор буквально горения топочки вертикальной АСТ. Значит, что я хотел вам показать? Да по сути я хотел показать, как выглядит огонь вертикальной топки. Мы не будем тут никакие извращения делать, ничего. Заложена просто стандартная закладка. Мы делаем попытку пропалить камин, нагреть, чтобы ушел дым весь. И я хочу показать просто, как выглядит огонь. То есть, возможно, это интересно покупателям таких вертикальных топок будет. Ну, просто смотрим, тут особо ничего нет, ну, может быть, прогреется, покажу тепловизором, как греются решеточки, и оригинальная облицовка из металла, тоже, возможно, кому-то будет интересно вблизи. Особо я ничего тут комментировать не буду, по АСТу мы и так все знаем. Вот, к слову, я прикрыл, она сейчас начнет медленно оседать, но сильно я насиловать не буду, потому что моя задача нагреть топку. Просто возможность регулировки в очередной раз, без всяких шиберов, без ничего. Я, к слову, покажу очень оригинальный дымоход на фасаде, я думаю, много кого заинтересует для современных домов. Ну вот вы видите, минимальный, огромный объем топки, поэтому кислорода много, поэтому она, естественно, горит какое-то время. Ну и минимальная подача всегда существует, чтобы просто банально не угореть. Вот. Ну, соответственно, это такой почти тлеющий режим сейчас будет, еще где-то минута-две он практически просел. Ну, я открою, потому что мне важно показать все-таки вам пламя и выполнить свою задачу, все нагреть. Поэтому открываем. Вот. Здесь высокое стекло, но тем не менее оно чистое на всей высоте. Это благодаря интересной конструкции нижняя и верхняя подача воздуха. Это по сути во всех топках АСТов выполнено. Поэтому тут закапчивание стекла, ну я бы сказал так, по сравнению с одноклассниками на очень высоком уровне. Оно однозначно превосходит восточных наших соседей ближайших и находится на уровне, я бы сказал, немецких топок. Именно по виду огня, по регулировкам, по системе очистки ее работоспособности. Топочка в 3D панелях. Ну почему? Современный стиль. То есть на самом деле вы можете выбирать любую начинку. Ну, единственное, что для какой-то очень интенсивной работы мы даем рекомендации по использованию керамики Шамота, но это когда заказчики там, наверное, круглосуточно собираются топить вот эти изделия. Для всех остальных случаев я считаю, что 3D панели один из лучших вариантов. Вот такая ситуация. Ну, обратите внимание, как красиво горит, когда разгорелась интенсивно уже печь. Топочка, точнее, великолепно. К слову, напоминаю, что для первоначального розжига, чтобы подать больше воздуха, вот так мы чуть-чуть приоткрываем, видите, аж гудит. Но это кратковременно, только для того, чтобы, например, вспыхнули вновь заложенные дрова. То есть это допускается буквально на минуту, там, другую. Запомните это. Ну и, собственно, еще один момент, поднятое стекло волнует, хотя для вертикальных топок это категорически не рекомендуется, но тем не менее, когда все хорошо, вот, приоткрыли, видите, все чудесно и прекрасно горит, но здесь покидать ни на минуту нельзя такой камин, потому что малейший выброс искры, если вокруг горючий материал, а здесь пока вообще стройка идет вокруг, то есть тут нет интерьера как такового, вот мы видим, что все прекрасно. Но это, повторяю, на страх и риск. Естественно, заказчик, если вот такие действия мы делаем, открываем стекло. Вот. Ну, тем не менее, все отлично. К слову, обратите внимание, стекло не доходит до верха, это тоже сделано, ну, во-первых, чтобы габариты топки в разумных пределах оставить, потому что иначе она будет там в фуру, грубо говоря, не влезть. И, во-вторых, уменьшает размер портала, чтобы не было явного выброса дыма, потому что если камин топочка поднималась до сюда, то вероятность выброса дыма была бы очень высока. Это уже открытый камин, там свой конструктив дымохода и все остальное. Ну, как видите, никаких вопросов, все красиво и чудесно. Закрываем. Вот. Ну, сейчас горит на полную мощность, наша задача прогреть топку. Повторяю, раз, мы прикрываем. Например, ну, для каких-то причин мгновенно осаживается пламя. То, что я вам говорил, управляемость, ну, извините, на уровне газовой плиты, это очень хороший показатель. Вот. Ну, не будем закапчивать стекло, потому что нам это не нужно. Хотя эти топки довольно устойчивы даже к тлеющему режиму. Если дрова сухие, не лежат рядом со стеклом, то даже в минимальном режиме горения, здесь еще дефлектор на дымоход установлен для улучшения тяги, а сегодня очень ветреная погода, сумасшедший, по сути, ветер на улице. Вот, то мы
Теперь открываем, переводим опять в тот максимальный режим для того, чтобы обжечь краску. Сейчас я вам покажу вблизи горение. Облицовочка в металле интересная. Вот, дизайнер разработал ее, на мой взгляд, очень подходит для данного типа топок и вообще здесь в будущий интерьер. Покажу вам температуру на решеточках, потому что это важный момент. Вот дизайн облицовочки. Обратно, скажем так, вогнута она, перекликается с дизайном фасада. Кто видел на видео, там, наверное, попало, когда я дымоход снимал. Вот такая оригинальная конструкция. Здесь немножко еще не закончена, здесь еще потолочная пластина будет. Вот решеточки, к слову, посмотрите. Видите, уже даже час работы, уже под 80 градусов. И потолок достаточно интенсивно прогревается, поэтому в этих местах надо, чтобы отделка выдерживала хотя бы градусов 60. Здесь они оторваны вот за счет декомпрессионных решеточек от потолка. Сбоку то же самое, приточные решетки. Здесь вентлап с жалюзи. Очень удобный, хороший механизм. Видите, раз. 2. Отсутствует сетка, за счет этого меньше пыль скапливается, ее легче удалять, лучше проходное сечение. В отличие от других польских производителей, вентлап немецкий бренд, вот, и, соответственно, качество его намного выше. Хотя производится тоже на заводе в соседней стране. Верхние решеточки. Декомпрессия, здесь немножко ограничены габариты, поэтому на минимальные 300 мм она отнесена. Вот обратите внимание. Температура, видите? На верхней рамке прогрев уже достиг тоже вот 70. Внутрь не смотрите, там дымоход просвечивается. Эта температура на дымоотводящей трубе, она попадает за решетки. Обратите внимание, наличие жалюзи. По сути, если вот так снизу сбоку мы смотрим, короб не просматривается. Вот. Еще раз дизайн облицовочки. Она немножко грязненькая, ее еще не очистили, потому что идет стройка. Общее представление о дизайне, я думаю, вы представите. Вот так. В интерьере будет все очень красиво. Плюс горение. Вот, например, я сейчас примерно в низком кресле, если бы сидел, вот так бы был у меня вид перед камином. На мой взгляд, для данного помещения идеально. К слову, обратите внимание, например, температура самого помещения. Видите, здесь потолок больше прогревается над решетками, над камином в целом теплее. В зоне, опять же, над решетками, вот. Но сама облицовка, благодаря хорошей изоляции, хотя здесь вот непосредственно зона горения топки, вот стекло, оно непрозрачно для ИК-излучения, поэтому выглядит как будто матовое. Вот мы видим, что она холодная. Как я и обещал, рассказываю про дымоход. В данном случае современный дом, то есть современный стиль его и вообще отделка фасада и так далее. Дымоход применен окрашенной схемы. Это типа Крафт Феррум завода дымоход. Здесь окраска произведена максимально из выбранной гаммы производителя в цвет фасада. Вот. Внизу, как всегда, опорная площадка. Обратите внимание, конструкция тройника какая интересная. Это только премиальные производители так делают. Дальше жесткая система растяжек. Дымоход, согласно нормам, выведен на необходимую высоту. Порядка тут, наверное, 5 метров от верхней зоны горения. Вот такая интересная конструкция. Снизу конденсатоотводчик. Если его снять, мы можем обслужить дымоход, не заходя в дом. То есть все обслуживание можем производить снизу. Это очень удобно, даже иногда для заказчиков. Естественно, все это жестко закреплено на фасаде. Хотя, обращаю внимание, все эти конструкции, все винты, весь крепеж, в том числе растяжки, они должны контролироваться. Хотя бы раз в год кто-то должен осматривать, не расшаталось ли что-то, производить какое-то минимальное обслуживание. Вот, пожалуй, про дымоход все. И для тех, кому совсем любопытно, температура через час горения на дымоходе, я надеюсь, видно вам. Вот. Здесь максимальная точка, поэтому вот какая-то точка на дымоходе тут просвечивает аж до 40. Но в основном дымоход 30,
градусов. Вот под 100 градусов температура дымовых газов. На улице около 10, так, на всякий случай. Ну вот, например, фасада температура. Он, естественно, теплее окружающей среды. На улице 10. Это для любопытных. Вот на то, что я обращал внимание. Дизайн, например, окон, зашивка металлическая, перекликается с дизайном камина. То есть снаружи и внутри все очень гармонично и красиво выглядит. Ну, дымоход на фасаде еще раз посмотрим. Вот как это все выглядит, ну, на фоне всего строения. Тоже, на мой взгляд, выглядит достаточно красиво, не сильно выделяется и в то же время полностью функциональный, работоспособный дымоход. Ну, на сегодня, я надеюсь, про эту красивую топочку асов я все, что можно, рассказал. В первую очередь вы увидели огонь в разных режимах, как он горит, открытое, закрытое стекло, оригинальный дымоход, оригинальный короб очень по исполнению, решеточки, которые прекрасно подходят для этого камина.